Здравствуйте! В эфире программа «Акцент». И у нас в гостях заместитель генерального директора холдинга «Сахамедиа» Сулустан Заболоцкий. Сулустан Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте, Николай. Сулустан, вы недавно, буквально на днях, прибыли из зоны проведения специальной военной операции и последнее время работали как представитель опорного пункта Координационного центра по поддержке военнослужащих. Скажите, пожалуйста, какие направления у нас охвачены, какую гуманитарную помощь получают наши бойцы? Республика Саха-Якутия организовала опорные пункты непосредственно в зоне проведения специальной военной операции. Это, получается, охватывает и Луганскую Народную Республику, Донецкую Народную Республику, Запорожскую и Херсонскую областей. Соответственно, ребята оснащены транспортом, имеют представление, что и как, куда нужно возить, отвозить непосредственно для передачи самим военнослужащим, специально в руки, лично. Это одно из условий, чтобы до наших бойцов все доходило в полной мере и в полном объеме. Зона проведения СВО – это очень небезопасное место. Это на этих территориях непосредственно происходят боевые действия, что, естественно, осложняет данное мероприятие по передаче гуманитарного груза. Но наши ребята, которые доставляют непосредственно груз, настроены оптимистически. Хочу поблагодарить ребят, очень смелые, несмотря ни на что. Но, конечно, это все координируется инструкциями, нашими руководителями, поэтому никто просто так на рожон не лезет, никто там вперед никуда там не собирается там ехать. Все, конечно, только в рамках собственной безопасности доставляется гуманитарный груз. Сейчас в зоне проведения специальной военной операции находится множество, скажем так, якутян. Точное количество, естественно, нам никто не скажет никогда. Это военная тайна. Но в то же время вообще вы, наверное, наблюдали, как происходил процесс, потому что ты с первого дня там находился фактически. Расскажи, пожалуйста, как меняются бойцы, какие были случаи, какие встречи неожиданные, может быть, случались в зоне СВО? Ну да, конечно, непосредственно, когда уже подъезжаешь к ЛБСу, ЛБС это? Линия боевого соприкосновения, многие просто называют его фронтом. Да, там делится на многие линии, ребята там, конечно, все в напряжении, идет там войсковая операция, в общем, идет боевая сложная работа. И, конечно, все настроены прямо по-боевому, и потом, когда мы приезжаем, мы передаем ТМЦ. Такие случаи были, когда отец с сыном встретятся, да, артист театра эстрады Эрхан, у него, я даже не знал, у него, оказывается, сын воюет. В зоне проведения СВО там уже с самого начала, они тоже встретились. Очень было тепло прямо посмотреть, там трогательная такая встреча, я помню, была. Еще хочется сказать тоже про наших земляков, которые не боятся и все равно поехали в зону СВО, передать своим землякам определенные там ТМЦ, да, то есть гуманитарный груз, там очень важные тепловизоры, квадрокоптеры, там якутские ножи, там что-то из одежды там отправили. Это представители улусов, главы улусов, прямо молодцы, прямо, не боятся, прямо все равно едут к своим землякам. Но все-таки там какая-то безопасность нужна, там нужно соблюдать. Конечно, это все согласовано. Нельзя просто так захотел сесть на поезд, там, взять попутку и поехать на войну. Конечно, нет. За этим очень следит наше постпредство Андрей Сандоминович. Он делает огромную работу. Он прямо все согласовывается, обеспечивает безопасность. И не дай бог там что-то случится, конечно, это ляжет вся ответственность. Поэтому руководство нашей республики очень щепетильно к этому относится. И там нету никакого там задержаться, там что-то еще, там надо быстренько отработать, передать. И ребята поехали дальше на боевые позиции работать, а те, кто передал гуманитарный груз, уезжают обратно дальше. Поэтому это то есть не экскурсия? Это абсолютно не экскурсия, потому что я почему так смело говорю, потому что на моей памяти были некоторые люди, которые звонили, там, писали,
что-то хотят приехать, что-то посмотреть, там, сфотографироваться. Мы, конечно, не турагентство, да, правильно же? Поэтому делаем только то, что нам, какие задачи поставлены, и ну, не то, что говорит нам руководство. Мгм. Расскажи про личные встречи, про там наших с тобой знакомых большое количество на самом деле. Самое запомняющееся, может, ну, 2-3 случая, может, расскажешь. Да, вот я помню самый первый свой рейс, это получается, это еще осенью, там, ну, чуть-чуть буквально вот мобилизация прошла, вот нас направили, получается, на одно из направлений, мы загрузились гуманитарным грузом, получили задание, маршрут согласовали, поехали, получается, на точку встречи. Приезжаем, там встретили ребят, это мобилизованные ребята, они буквально там пару месяцев были, вот очень, ну, такие, в глазах было такое тоже волнение, спрашивали там, ну, а как, куда, а когда отпустят, когда домой поедут, когда в отпуск. Ну, таких очень много вопросов было, которые мы не знаем. Нам не говорят, как бы, ну, это не наша задача, да, там, узнавать там. Ну, Министерство обороны. Да, да, это же как бы не наши компетенции, поэтому мы им вежливо пытаемся объяснить, что это не наши компетенции, но какие-то другие бытовые вопросы, там, что-то передать, там, какую-то там карточка надо было передать. Ну, это вот такие Ну, вопросы, даже передать конечно. привет там родственникам. Да, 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 это все было сделано, конечно. И вот, и буквально вот через несколько месяцев, через 3-4 месяца, там тоже заявка, получается, от этих ребят пришла. Мы тоже встречаемся, ну, не на том же месте, уже в другом там. Они прямо очень сильно, ну, не очень сильно, ну, как бы, так скажем, вышли с передка, в общем, и я этих ребят вообще не узнал. Это прямо уже, ну, матерый профессионал, уже ничего лишнего нету, все, что нужно, все на себе там. Ничего такого там, настрой боевой, там, взгляд даже изменился, там, ну, ребята прямо преобразились прямо на глазах. Просто я помню, как я их первый раз видел, там, потом я вижу настрой, там, уже спрашиваю, как там уже все отлично, все хорошо, там, ну, как-то уже, я не говорю, что привыкли к войне, но уже как-то уже научились, что ли, уже воспринимать ну, специальную военную операцию, как она есть, поэтому был очень рад за ребят, то, что там не сломались, ничего, они, по-моему, еще сильнее стали вообще, ну, не по-моему, а точно, еще сильнее стали и в физическом, и моральном плане, там, прям такие, ну, профи сразу было видно. И вот второй случай, это перед тем, как и поехать, мне родители сказали, то, что у нас родственник, там, ну, мой дядя, в общем, там, встретиться с ним, там, если получится. Там. Вот, и мы поехали, получается, в рейс, там, тоже на одно из направлений. И там, получается, в лесопосадке заходим, и там с ребятами встретились, которым должны были передать гуманитарный груз. И как раз там встретил своего дядю. Я прямо не ожидал его увидеть там. Я очень удивился, сразу обнялись там. Ну, прямо очень, это с теплотой вспоминаю. Сфотографируюсь обязательно с ним. Я потом отправил родственникам фотографии. И потом там и все, и потом на этом через минут 15, наверное, там, сразу уже надо было ехать обратно. Bu tutuhan kuduk tutuhan bu bugün egini gitti gumanitarий kelle brapın племянникпин koşturma olo yürü şu ben. Ну, как бы сейчас связь держим, слава богу, то, что все нормально, все хорошо, поэтому тоже Даже запомнилось. с собственными родственниками получается 15-минутный разговор. Да, нет, там вообще там нельзя медлить, там, не дай бог, что будет, там, не дай бог, что дрон прилетит, либо там прилет какой-нибудь будет, либо там еще это зона проведения, да, там ошибочно думают, то, что опасно только впереди, но и в тыловых определенных населенных пунктах или там, допустим, уже более, ну, в середине где-то очень работает сильно ДРГ, диверсионно-разведывательные группы, они, ну, осложняют жизнь нашим ребятам, поэтому там никто не расслабляется, все в ухо востро. Недавно как раз вот в Волноваху мы посещали как раз с Андреем Сандоминовичем Федотовым, вот, когда вот первая наша командировка. И, В начале спецоперации. Да, она была освобождена, и вот день назад, по-моему, туда прилет был по автобусному парку, да. Да. Тоже ребенка убило, что-то такое. Да, они называют автостанции, автобусный автовокзал там. Ну вот это осложняется тем, то есть это все имеется в виду эти прилеты из-за того, что все-таки фронт находится близко, и то оружие, которое поставляется, ну, вот, вооруженным формированием Украины, оно
И это не просто какое-то, это современное натовское вооружение. Поэтому, я думаю, наше Министерство обороны это все учитывает, и данные комплексы будут уничтожены. Потому что у ребят настрой боевой, несмотря на прилеты и определенные трудности. Все-таки территория обширная, зона проведения специальной военной операции. Это же все-таки разные регионы. Там также и разные сотовые операторы, разные индексы номеров телефонов и тому подобное. Вот. Из-за этого осложняется связь между бойцами, там, и не всегда можно, допустим, выйти на связь с кем-то там, или, ну и вообще, скажем так, что военнослужащие никогда не говорят, где они находятся. Нельзя просто так, ну как многие представляют, да, вот, в общем, мой родственник захотел там гуманитарный груз, хорошо, и мы взяли гуманитарный груз, поехали, доставили на какой-то адрес и приехали. Да, Третий окоп под Угледаром. да, там, да, или да, что типа такое. такого. Ага, там, и там в течение, там, на следующий день мы доставили. Абсолютно не так. Там очень много факторов, которые осложняют доставку. Это и отсутствие связи, и секретность, и сами военнослужащие, там же не только ребята с Якутии, но и другие военнослужащие, которые тоже не говорят, где находятся. Хотя мы говорим, вот мы представители, вот мы из Якутии везем гуманитарный груз. А откуда? Мы не знаем, это что так. Конечно, у нас в отношении нас идет проверка, они спрашивают, делают запросы, там тоже согласовывают. Это все время, и не так-то просто вот туда вот поехать и передать. Или там, допустим, там интернет там где-то не работает, либо сотовый оператор, ну, сотовая связь не работает. Или самое банальное, просто там стоит глушилка, там, которая, ну, там, где ничего не работает, там ни рация, вообще ничего, ни выхода, там абсолютно прямо глухомань, как бы, да, вот я, ну, по связи, поэтому найти людей, ну, это очень большая такая Опять же, проблема. опасность ДРГ. Уверенности, конечно. то, что вы не ДРГ, тоже нету. Да, да. И об этом постоянно напоминают и в комендатурах, и сами военнослужащие. Там, если есть какие-то подозрения, да, то в тот населенный пункт никого не направляют. Там, ну, вот из гражданских имеется, там, нельзя захотеть поехать передать гуманитарный груз, если там, допустим, на перекрестке перестрелка идет, там, ну, то есть кого-то убили, в общем, и исчезли. Это же, ну, определенные тоже опасности имеет не только для военнослужащих, но и для окружающих там. И поэтому многие, к сожалению, да, многие, допустим, наши груза, они там могут на складе, ну, лежать и подолгу не доставляться из-за отсутствия связи, либо еще что там. Допустим, если взять к примеру, да, вот, все договорились с человеком, встречаемся, все согласовали, взяли ТМЦ, приезжаем, а его нету. На БЗ ушел. Да, его направили, в общем, ну, там, в срочном порядке. Там никто никогда не говорит, так, завтра 8 часов, в общем, да, вы готовьтесь, мы пойдем в атаку. Там. Ну, это не гражданка, естественно. Конечно, там все, там резко, там все секретность абсолютно. Никто ничего, как бы, ну, никто ничего не рассказывает, не распространяет. Вот. И мы это все понимаем, конечно, и приезжаем, да, вот, очень далеко в глухомань приезжаем, а, ну, человеку не получилось передать, ну и в итоге, ну что, ладно, и в итоге мы возвращаемся, получается. И это все время, Конечно, можно было предположить, что если бы мы сюда не съездили, можно было в другое место поехать, где мы, допустим, там связь стопроцентная, допустим, там кому-то передать, да. Но это гарантий нету, поэтому... Ну, это боевые действия, поэтому здесь никаких как бы гарантий, сука, как бы. Ну, я думаю, ребята выполняют прямо героические, на самом деле, обязанности на них лежат. Почему? Потому что доставка этих грузов это не только как бы жизнь и здоровье, это боевой дух, это связь, в конце концов. От этого очень много чего зависит. Так что большая благодарность ребятам с опорного пункта, всем, кто сейчас там находится, естественно, бойцам. Скажи, пожалуйста, вот ты сейчас приехал, какое было чувство, когда ты вернулся в Якутск после того, как переночевал? Что, может, тишина тебя напрягала? Вот что испытывал, когда... Конечно, спокойствие. Во-первых, нету этого нервика, ну, напряжения такого нету, да. Там ты спокойно засыпаешь, там, и как бы это грубо и высокомерно не звучало, да, ты знаешь, что к тебе никто не залетит, там, никто там с оружием не зайдет, там, или там в тебя никакой прилет не будет. Как бы
Я почему-то говорю, потому что были такие некоторые прецеденты, да, вот, и по прилетам там, и поэтому как-то это все осталось, ну, с таком, всегда было, ну, засыпать и очень тревожно, да, там, а что там будет, там, и тому подобное. Вот, и поэтому, когда здесь, конечно, естественно, во-первых, спокойствие, во-вторых, очень холодно, снега много, да, как бы. Вот. Ну, я, ну, немножко не привык к этому. Ну, как бы это Отвык, мои первые отвык. отвык, да. Вот. И поэтому такое впечатление тоже было. Ну и, конечно, здесь комфорт, здесь есть Вода есть. вода, есть горячая вода там. Вот, родные рядом. Это вообще очень дорого стоит. Вообще прямо. Я знаю то, что все наши ребята, которые там находятся, они обязательно все вернутся и так захотят ощутить вот именно вот такой вот тоже комфорт, спокойствие. Это вот самое главное вообще там, такой вот, чтобы человек не напрягался, не нервничал постоянно, не кипишевал там. Ну, не то, что не кипишевал, чтобы был в спокойствии. Ну и с семьей, конечно, в гармонии. Вообще, есть ли подобные инициативы, как опорные пункты, кроме Якутии, что-нибудь подобное происходит? Я знаю, что в некоторых регионах, кажется, есть такое, да, там ребята приезжают уже там, ну, предоставляют гуманитарный груз, там, да, но вот это по словам бойцов, да, которые непосредственно находятся в зоне проведения специальной военной операции, таким масштабом обладает только вот наш регион, Якутия. Это вот все благодаря руководству нашей республики. Василий Сергеевич Николаев прямо взял и это все организовал непосредственно вот на данных областях, на данной территории. И бойцы много раз отмечали то, что по доставке ТМЦ, гуманитарных грузов, вот Якутия прямо в лидерах. Это даже подтверждали не просто бойцы, а командующие вот, подразделений, там, комбаты, начальники штабов, вот тоже это отмечали, и очень было приятно смотреть, то, что ребята гордятся своей республикой, благодарят руководству за то, что не забывает, и все, что нужно, привозят, доставляют, что надо. Я помню, один боец даже сказал, то, что некоторые регионы даже, попросту говоря, завидуют, то, что вот так вот, а почему наш регион не отправляет, почему наш там что-то еще. Насколько я знаю, вот один из регионов Центральной России, вот только вот начали они сейчас осваивать, потому что они уже выходят на контакт и ну, спрашивают структуру. Там, и... Для Ярославской области как раз... Да. Это Виктор Джумаханович, наш генеральный директор, способствовал этому, потому что мы скоординировались во время прохождения этого вы же вместе Российском университете Чечне, спецназа. Да. Вот, и я думаю, вот там тоже спрашивают про определенное обучение вот, там, да, вот, бойцов. И большая вот благодарность вот Арсению Сергеевичу Николаеву, вот Дмитрию Лепчикову, Дмитрию Дмитриевичу, Андрею Сандоминовичу, прямо вот, ну, Георгию Куркутову, да, прямо работают все для фронта, все для ребят вообще. И я думаю, каждый вот боец, да, каждый, это все осознает и все понимает, то, что Родина всегда думает о бойце. Спасибо большое, Сулустан. Мне кажется, многим жителям республики было интересно узнать, как работают наши опорные пункты, как довозится гуманитарная помощь, с какими сложностями приходится сталкиваться тем, кто взял на себя такую ответственную миссию, как доставка гуманитарных грузов, поддержка наших бойцов на передовой. Это была программа «Акцент» и Николай Борисов.